Всем привет! Сегодня буду готовить свекольный салат с фасолью. Свеклу отварить, очистить и нарезать мелкими кубиками. Переложить в миску. Добавить вареную или консервированную фасоль. Зелень мелко нарезать и переложить в миску. Лук мелко нарезать, переложить в миску. Отдельно смешать растительное масло, лимонный сок, горчицу и сахар. Заправить салат. Посолить по вкусу. Очень вкусный салат. Рекомендую попробовать. Приятного аппетита! Всем привет! Сегодня буду готовить свекольный салат с кукурузой. Свеклу отварить, очистить и нарезать кубиками. Лук и зелень мелко нарезать. В миске смешать свеклу, кукурузу, зелень, измельченный чеснок и лук. Влить растительное масло. Посолить по вкусу. Вкусный и легкий салатик. Приятного аппетита! Всем привет! Сегодня буду готовить свекольный салат с фетой. Свеклу отварить или запечь в духовке до готовности, очистить и нарезать кубиками. Фету также нарезать кубиками, переложить в миску. Добавить измельченную зелень. Для приготовления соуса смешать оливковое масло, лимонный сок и измельченный чеснок. Добавить соль и перец по вкусу. Еще раз перемешать. Соли лучше много не добавлять, так как фета соленая. Заправить салат. При необходимости посолить. Очень вкусный и полезный салатик. Приятного аппетита! Всем привет! Сегодня буду готовить свекольный салат с грибами. Грибы и одну луковицу мелко нарезать. Обжарить лук на растительном масле до золотистого цвета. Добавить грибы, перемешать, посолить по вкусу, обжарить до готовности. Свеклу отварить, очистить и нарезать кубиками.
переложить в миску. Лук нарезать мелкими кубиками и переложить в миску. Добавить уксус, сахар, соль и измельченный чеснок. Перемешать. Добавить остывшие грибы и хорошенько перемешать. Очень вкусный и полезный салатик. Приятного аппетита! Всем привет! Сегодня буду готовить икру из свеклы. Свеклу отварить до полуготовности, очистить и натереть на крупной терке, лук мелко нарезать. Обжарить лук на разогретом растительном масле до золотистого цвета. Добавить свеклу, томатную пасту, соль, сахар и перец по вкусу. Все хорошенько перемешать. Тушить 20-25 минут на маленьком огне под крышкой, периодически помешивая. Охладив, переложить икру в салатник. Получается безумно вкусно. Рекомендую попробовать. Приятного аппетита!